Глава 2. О лазающем мышонке, которому удалось еще раз плотно перекусить. О Мортоне, который раздобыл себе новую слойку. О лисе, которого одурачили дважды. Когда лазающий мышонок проснулся на следующее утро, он был опять ужасно голоден. «Чудно», — подумал он, — «только вчера я съел большущий кусок чудесной слойки с изюмом. Но так уж, видно, повелось на белом свете. Еще вчера твой живот готов был лопнуть от самой вкусной еды, а сегодня ты по-прежнему голоден. Ну да ничего, что-нибудь сообразим», — сказал лазающий мышонок самому себе, взял гитару под мышку и отправился в лес на поиски новых приключений. День был прекрасный, солнце светило вовсю, и когда лазающий мышонок заметил среди деревьев небольшой пенек, он уселся на него и запел коротенькую песенку о самом себе. Жил-был мышонок, ну да, это я, нет в мире мышонка счастливее меня. Доволен я всем, никогда не грущу, денек не поем, веселее свищу, фальдеруль-алей. Другие весь день по зерну тащат в норку, а мне что-то лень, да и что в этом толку? Все дружат с мышонком, мышонок всем нужен, и каждый с мышонком разделит свой ужин. Фальдеруль-алей. Меня приглашают, а я тут как тут. Чем здесь угощают? Что здесь подают? Поем и попью, веселюсь до упаду. Я песни пою, мне работать не надо. Фальдеруль-алей. Мышонок закончил петь, и вдруг что это? Плюх! К его ногам плюхнулся небольшой пакетик, а из пакетика выглядывал кусочек пряника. Потом сверху плюхнулся еще один пакетик, и в нем тоже был кусочек пряника. Лазающий мышонок попробовал пряники и самодовольно улыбнулся. «Ну что, разве я не говорил, что обязательно случится что-нибудь хорошее?» Он поднял голову, чтобы посмотреть, откуда берется все это хорошее, и увидел наверху, на дереве, множество птичьих семейств, которые сидели возле своих гнездышек и приветливо кивали ему. «Спой еще!» — кричали дроздята. «Ну разве он не прелесть?» — спрашивала маленькая синичка. «А какой у него приятный голос!» — заметила мама дроздиха. «Да, для мышонка у него вполне приличный голос», — тоном знатока сказала кукушка. «Эй, ты, мышонок, спой-ка еще!» — опять закричали дроздята. Ты уже, видно, заметил, что они были не так вежливы, как Мортон. И лазающий мышонок с удовольствием пел им еще и еще. А птицы кидали ему все больше и больше пряников, так что под конец карманы лазающего мышонка были битком набиты пряниками. «1000 раз спасибо вам всем!» Лазающий мышонок взмахнул шапочкой, поклонился птицам и снова зашагал по лесу. Когда Мортон, лесной мышонок, проснулся, он прежде всего подумал о своей бабушке и о той слойке, которую они с лазающим мышонком умяли накануне. «Какой ужас!» — сказал он самому себе. «Единственное, что можно сделать, это сейчас же пойти собрать побольше орехов и выменить на них у зайки-пекаря новую слойку». Мортон быстренько соскочил с кровати, схватил свою маленькую тележку и помчался с ней в орешник. «Прежде чем искать орехи, попробую-ка я спеть новую песенку, которую сочинил для меня лазающий мышонок», — сказал Мортон. И, задрав голову, медленно пошел по тропинке, напевая свою веселую песенку собирателя орехов. «Люблю я орешки, пощелкать, поесть, за ними не лень мне на дерево влезть. Вот это для тети 15 орешков, а это зайчонку, сложу их в тележку. Я эти орешки на слойки сменяю. Ах, слойки с изюмом, я вас обожаю. Смотри-ка, орех, еще орех и еще один.
— закричал радостно Мортон. «Да чего же хорошо иметь свою собственную песенку собирателя орехов. А орех и еще орех очень скоро превратятся в свежую и ароматную слойку с изюмом». Так рассуждал Мортон, накладывая орехи в тележку. «Ну, теперь у меня их даже больше, чем нужно», — сказал он и отправился прямо к домику пекаря. За прилавком собственной персоны стоял зайка-пекарь. «Добрый день, Мортон, лесной мышонок», — сказал он. «Погода сегодня замечательная. Ты решил прогуляться?» «Да», — ответил Мортон. «И заодно взять у тебя свежую слойку, вроде той, которую ты мне дал вчера». «Прекрасно», — обрадовался пекарь. «Значит, моя слойка тебе понравилась?» «Еще как понравилась», — облизнулся Мортон. «Даже слишком понравилось, по правде говоря. Вообще-то я покупал ее на сегодня», — стал объяснять он. «Но вчера ко мне неожиданно нагрянули гости, и мы слопали ее до последней крошечки. А сегодня ко мне придет бабушка». «Да», — перебил его зайка-пекарь, — «так оно и бывает». И он достал с полки новую слойку, очень похожую на ту, которую Мортон и лазающий мышонок с таким удовольствием съели накануне. «Пожалуйста, дорогой Мортон», — сказал зайка-пекарь, подавая ему булку. «А в придачу возьми еще карамельку, чтобы тебе было чем похрустеть по дороге». И зайка-пекарь принялся разбирать орехи, которые принес ему Мортон. А радостный Мортон сказал «Большое спасибо» и отправился домой, во все горло распевая песенку о той вкуснятине, которую он успел заметить в лавке зайки-пекаря. Я в пекарню заходил, к пекарю-зайчонку, слойку свежую купил и, конечно, не забыл рассмотреть лавчонку. В нем полным-полно коврижек, кексов и ватрушек, есть с орехами для мышек, с медом пряники для мишек и других зверушек. Ах, какие слойки здесь! Ах, какие пряники! Я штук 100 хотел бы съесть, но в меня не сможет влезть столько. Я ведь маленький. Но был в лесу один злодей, и он слышал эту песенку, а слышать ее ему вовсе и не следовало. То был Микки Лис. Он лежал, широко развалившись под елью. «Любопытно», — подумал Микки, услыхав песенку мышонка, и тут же почувствовал, что он жутко голоден. «Подкрадусь-ка я чуточку поближе», — решил он и потихонечку пополз навстречу Мортону. Он пробирался так тихо, что Мортон заметил его только тогда, когда очутился совсем рядом с лисом. «Что это у тебя в тележке?» — неожиданно вынырнул из-за куста Микель. «Слойка, всего-навсего слойка», — ответил насмерть перепуганный Мортон. «Давай-ка ее сюда», — потребовал лис. «Я не могу отдать ее тебе», — объяснил трясущийся Мортон, «потому что сегодня ко мне в гости придет моя бабушка». «Подойди ко мне вместе со своей слойкой», — приказал лис. «Нет», — пискнул Мортон и со всех ног кинулся бежать. «Тогда я проглочу и тебя, и твою дурацкую слойку», — заорал Микки и бросился вдогонку за Мортоном. И хотя Мортон очень спешил, согласитесь, что каждый бы поспешил на его месте, лис бежал еще быстрее и скоро уже наступал на пятки несчастному мышонку. А на макушке высокой сосны сидел старый ворон Пер, который все видел. «Бедный Мортон», — подумал старый ворон, — «ведь он такой славный. Попробую-ка я помочь ему». И вдруг обычно такой спокойный Пер закричал во все горло: «Берегитесь, детки, берегитесь, за деревом стоит охотник». Как только Микель услышал про охотника, он на полном ходу свернул с тропинки и бросился в ближние кусты. Немного погодя, лис осторожно высунул морду. «Где?
«Где охотник?» — спросил он. «Ха-ха, я тебя одурачил», — невозмутимо произнес ворон-пер. Он мог сказать ему правду, потому что пока Лис прятался в кустах, Мортон, лесной мышонок, уже добрался до своего домика, юркнул в дверь и закрыл ее за собой на все запоры. Когда до Лиса дошло, что его обманули, он страшно разозлился. «Ты за это поплатишься!» — закричал он ворону-перу. «Как только ты до меня доберешься!» И ворон-пер даже немножко подвинулся, уступая Лису место на ветке рядом с собой. Но Микель поплелся прочь. Он был еще голоднее, чем прежде. Не успел Лис пройти нескольких шагов, как снова услышал песенку мышонка. Приложив лапу к уху, Лис прислушался. Да, сомнений не было. Это пел мышонок. Мышонок, который подходил все ближе и ближе. «Он идет по этой дороге», — подумал Микель. «Спрячусь-ка я получше и подожду его здесь. На этот раз меня никто не одурачит», — решил он и притаился в кустах. А по дороге с гитарой на шее, приплясывая, шел лазающий мышонок и пел такую песенку о лазающем мышонке-музыканте. «Я по деревьям лазаю, как белочка, ура! А песни петь могу я петь с утра и до утра. Мышонок замечательный, танцор, поэт, певец. Мышонок просто молодец. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля». А вдруг лазающий мышонок заметил, что кто-то шевелится в кустах. «Помогите, помогите, на помощь, Лис!» — закричал лазающий мышонок и бросился на утек. «Стой!» — во все горло заорал Микель и кинулся вдогонку. «Все равно поймаю!» Но не успел он произнести эти слова, как лазающий мышонок уже сидел на макушке самого высокого дерева. Лис подпрыгнул, потом подпрыгнул немножко выше, потом еще капельку выше, но все зря. Лазающий мышонок сидел слишком высоко. Он удобно и надежно устроился на ветке и, глядя вниз, поддразнивал Микеля. Как жалко, что лисы лазают по деревьям. «Подожди», — прорычал лис, — «я до тебя еще доберусь». «И долго мне придется ждать?» — поинтересовался лазающий мышонок. «Я буду сидеть здесь до тех пор, пока ты не свалишься», — ответил лис. «Даже если мне придется просидеть здесь целую неделю», — добавил он. И Микель уселся прямо под деревом, чтобы стеречь лазающего мышонка. Так они и сидели. Лазающий мышонок на макушке дерева, а лис внизу. Время шло. Скоро лазающему мышонку надоело сидеть просто так, и он решил использовать время с толком. Мышонок стал сочинять песенку про лиса. Очень скоро у него была готова вполне стоящая песенка из 4 куплетов. «Hello, Микель, ты здесь?» «Слезай вниз, коли хочешь поболтать», — хмуро проворчал Микель. «Честно говоря, мне здесь как-то уютнее», — сказал лазающий мышонок. «Но я хочу тебя кое о чем спросить». «Спрашивай». «Я хочу только спросить тебя, ничего, если я спою маленькую песенку, пока мы ждем?» «Нет, наоборот, это будет прекрасно», — оживился лис. «Пой». Он подумал, что лазающий мышонок может так увлечься своим пением, что свалится вниз. «Только я не уверен, что тебе понравится моя песенка», — замялся лазающий мышонок. «Почему же это не понравится?» — удивился лис. «Потому что она такая печальная», — вздохнул мышонок. «Особенно для тебя». И он запел песенку про лиса. Бум фальдера, фальдеруля-лей, лис выслеживал зверей. Он в лесу меня нашел и сказал: как хорошо. Бум фальдерей, ужин сам ко мне пришел. Бум фальдера, фальдеруля-лей,
Я на дерево скорей. Лис подумал, время есть, я его успею съесть. Бум-фальдера, бум-фальдерей, подожду пока что здесь. Бум-фальдера, фальдеру-ля-лей, лис не ел, не пил 7 дней. Я орешки грыз на ветке, лис торчал внизу, как в клетке. Бум-фальдера, бум-фальдерей, лис подох, поплачьте, детки. Когда лазающий мышонок допел свою песенку до конца, он посмотрел на лиса и спросил: «Как тебе понравилась моя песенка, Миккель?» «В жизни не слыхал ничего противнее», — ответил лис. «Значит, ты просто ничего не понимаешь в песнях». «Я понимаю ровно столько, сколько хочу понимать», — разозлился лис. «А тебя я скоро съем», — добавил он совсем не впопад. «Неужто ты такой голодный?» — удивился лазающий мышонок. «Вот, можешь пока перекусить», — добавил он и запустил шишку прямо в голову Миккеля лиса. После этого они немного помолчали. Лису вся эта история начала уже надоедать, да и лазающий мышонок затасковал по своей теплой постельке. Когда вот так сидишь и ждешь, думается о многом. И лазающий мышонок вспомнил о том, как он был совсем маленьким, крошечным мышонком, и мама-мышка пела ему колыбельные песенки, чтобы он поскорее уснул. Пока мышонок вспоминал свою маму, ему в голову пришла замечательная идея. Он взял гитару, посмотрел вниз на лиса и закричал: «Hello, Миккель! Сейчас ты услышишь песенку, которую пела мне моя бабушка, когда я был еще совсем маленьким. Может, она понравится тебе больше, чем та, которую я пел тебе раньше». Лис ничего не ответил, и лазающий мышонок начал петь колыбельную песенку. «Засыпай, малышка, серенькая мышка, укрываем хвостик, сны придут к нам в гости. В лисьей норке на кровать даже лис улегся спать. Спят и совы, и коты, засыпай, малыш, и ты». «Ну разве это не замечательная песенка?» — спросил мышонок, когда закончил петь. «Вполне стоящая песенка», — сонно подтвердил лис. «Может, спеть еще раз?» «Валяй», — зевая согласился Миккель. Лазающий мышонок спел свою песенку еще раз, а потом взглянул вниз на лиса и спросил: «Спеть еще раз, Миккель?» Но Миккель ничего не ответил. Он спал и при этом громко храпел. «Так я и думал», — прошептал лазающий мышонок. Он спустился с дерева, тихонько прокрался мимо лиса и со всех ног весело помчался к себе домой. Лис продолжал храпеть. Проснувшись, лис подумал, что он заснул всего на 1 минутку. Он поднял голову и сказал, обращаясь к мышонку: «Хорошую песенку ты спел недавно». Не услышав ответа, лис сказал погромче: «Я бы хотел, чтобы ты спел ее еще раз». Но ему по-прежнему никто не отвечал. Тогда лис вовсе разозлился и заорал: «Нечего тут сидеть и притворяться, что тебя нет. Я тебя прекрасно вижу». Но так как лису опять никто не ответил, ему стало ясно, что мышонка на дереве нет. «Опять меня одурачили», — прорычал лис. «Глупый мышонок, усыпив, одурачил меня. Ну да ладно, пойду-ка я тогда к этому длинноухому зайчонку и съем все его пряники и слойки». И лис, злой и голодный, решительно зашагал к домику зайки-пекаря.